Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ми продовжуємо відкривати нові імена та дивувати вас приємними несподіванками. І сьогодні гостем нашого об'єктиву став лауреат всеукраїнського конкурсу ілюзіоністів Ігор Ржешніовецький людина, котра точно знає толк у фокусах. Ігоре вітаю вас у нашій Добрий студії. Добрий день, глядачі. игру так из чего началось ваше захопление фокусами? Ну, э, мое увлечение фокусами началось, конечно, с детства. Это где-то было в классе 7 восьмом. Мой отец немножко показывал фокусы такие в дома, я этим тоже увлекся и прямо с детства вот начал этим делом заниматься. Детское увлечение. Я зрозуміла. Вот, як где и у кого вы опановывали мастерство, так Володиня э, такой мастерністю, да, и створенню фокусів. Ну, я хочу сказать, что, конечно, самостоятельно обладать фокусами можно, но э, при этом желательно, чтобы был наставник, потому что искусство фокусов это специфическое очень искусство, и секреты, которые передавались из поколения в поколение, держались раньше в большом секрете. И особенно э, возможность, как красиво подать эти фокусы. Поэтому мне в жизни очень повезло. Я познакомился с артистом московского цирка Михаилом Духновским, когда я служил в армии, был еще молодым лейтенантом, на сцене клуба, клуба нашей части выступил. Он тоже присутствовал там, и я попросил у него, значит, дать мне несколько уроков для того, чтобы я стал уже ну, хорошим, заходил, хорошим, хорошим, артистом, да, хорошим артистом, хорошим артистом. Ну, дело в том, что у него была дочь, вот он сразу на меня, как говорится, глаз положил, молодой офицер, лейтенантик, у него дочь, и он э, так с удовольствием меня принял к себе домой и начал показывать фокусы и учить. Сделал мне номер. Ну, а потом сказал о том, что ты знаешь, фокусы стоят денег и больших денег. Поэтому ну, я тебе могу открывать э, секреты фокусов и учить, если ты будешь мне платить. А когда я закончил военное училище, то отец мне на окончание военного училища, по тем временам, это были большие деньги, дал тысячу рублей. Угу. Вот. Ну и сказал, ты себе купи какие-то вещи, так сказать, делай интересное в лыжи. И вот эти деньги, тысячи рублей, мне пригодились. И практически не только тысячу рублей, и больше я вложил в эти фокусы. Когда, помню, домой приехал, мама меня в первый мой отпуск офицерский, мама меня спрашивает, ну, а ты куда деньги потратил? Я показываю корзину фокусов. Вот, мама мне говорит, у меня же нету, там, нету тебя специальных каких-то инструментов нет доступа. у тебя э, пиджака нет у тебя куртки надо было купить ботинки новые а ты вот такую вот э, ерунду купил Ну, торкатець мене поняв, похвалів, і ось тих пор фокуси мені допомагають як в житті, так і на роботі. Я скажу не так. Зрозуміло. Пане Ігорі, ось можна без перебільшень сказати, що е, така майстерність да, показувати фокусу. Фокуси це маніпуляція свідомістю глядачів. Ось і я знаю, що ви займаєтеся вивченням такої науки, як психологія. Це не аби яку роль також зіграла. Ну, вы знаете, не так давно я познакомился с Сергеем Твардовским, который есть руководителем общественной организации ⁇ Экомир ⁇ которая занимается саморазвитием и развитием личности, экологией, изучением прекрасного и совершенствованием человека, в том числе и психологией. У нас очень часто проходят интересные мероприятия на базе нашего центра, который, кстати, находится на улице героев Небесной Сотни 24Б. Кстати, раньше там известно для наших житомирян Кавамания была. И вот там большие три зала, которые мы, в которых мы проводим очень интересные мероприятия. И с этого времени я начал увлекаться уже практической психологией. Тогда я понял, что манипуляция не только происходит у нас на сцене, особенно в фокусах, когда необходимо отвлечь, внимание зрителя, подменить что-то, выдать желаемое за действительное. Но также манипуляция и происходит и в нашей общественной жизни, и на работе, и даже в семье. Ну, допустим, к примеру, обида, обида да, мужа на жену или жену на мужа, тоже есть элемент манипуляции. Не говоря о том, что уже средства массовой информации манипулируют нашим сознанием, начальники манипулируют подчиненными и наоборот. То есть это очень интересная область для изучения. И я, кстати, Планирую свои мастер-классы именно по этой теме, не только по теме ну, фокуса, иллюзии, но и по теме псих практической психологии, как нами манипулируют, как мы манипулируем э, другими людьми. Первый мой такой мастер-класс будет в городе Полтава в конце месяца. Ну и уже ожидается мое выступление вот с таким тренингом э, в марте месяце. Пане Ігоре, можна просто зараз зробити такий наглядний приклад і, і якось зманіпулювати нашу свідомість? Хорошо, ну от я взяв таку тросочку, аби бачите, така тросочка. І от вам, пожалуйста. вам… Цветочек. Ага. Это, для, это для вас. Я. Вот можете здесь его, его поставить. Я специально такой О. Крошочек, да приготовил. Ну, а я вас хочу попросить, да. вот ко мне ближе я. подойти. Я вам сейчас покажу такой классический пример манипуляции я. И, от, и отвлечения вашего внимания. Вот у меня имеются три веревочки, одна маленькая, как вы видите, угу. да? Одна веревочка маленькая, другая вот такая длинненькая. Ну, кстати, веревочки самые обыкновенные. Можете проверить их, они не растягиваются. Проверьте, пожалуйста, Катя. Ну, наверное. Не. Да. А кто об, это купил? Нема. Не да, на базаре в городе Житомире. И еще одна веревочка такая вот, давайте мне маленькую. И да, еще веревочка вот такая вот средненькая. Итак, у, -у, -у. у меня есть маленькая, есть э, длинненькая веревочка и средненькая веревочка. Очень у -у -у. хорошо. Итак, смотрите внимательно, Катя. Значит, я беру э, одну веревочку, так. Вторую веревочку и третью веревочку. Ну, и конечно, вас попрошу э, дунуть. Дунуть ага. на, на, эти, на эти веревочки. Давайте э, ко мне ближе подойдите. Ну, да. Так, на, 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 наберите воздух сильнее, да, и начинаем дуть. Внимание, смотрите. Итак, раз, два, три. Да, я забыл сказать. Я забыл сказать. Я забыл сказать, что дуть нужно с желанием. Так что фокус получился. Обязательно. При этом нужно использовать свои желания. Ну и как некоторые что магию, да, чтобы начались всякие превращения. Так, потеряем еще раз. Итак, внимание, раз, вот два и и три, да? И три. Хорошо, вот берем три веревочки. Прошу вас набрать воздух. Прекрасно. С так, и внимание, и. Нет, на счет три. Ну, Катя, Катя, Катя. Итак, так, внимание, давай. приготовились. Раз, два, три, дуйте. Вот, молодец, спасибо, спасибо. И все три веревочки, как видите, дорогие э телезрители, и Катя, э и Катя оказались вот одинаковые. Вот одна веревочка, вот, э э э э э э <связывается> вот вторая веревочка, и вот. Третья веревочка. все три веревочки оказались, как вы видите, раз, два, три одинаковые. Ну, вы, конечно, сразу заинтересовались, как этот фокус делается. Правда, да? Я же вам сказал, что манипуляция – это отвлечение внимания. В тот момент, когда я вас спросил, дунуть, потом считал, потом опять просил, потом к вам подходил, я быстро-быстро-быстро подменил веревочки. Вот те веревочки, которые я подменил. Смотрите, вот одна веревочка маленькая, держите, раз. Одна веревочка длинненькая, два. И одна веревочка средняя, три в манипуляции и это отвлечь внимание вы уже поняли да я разумею держите да ну а теперь смотрите вы уже знаете секрет фокуса наши э, телезрители тоже наверное э, уже не уже уже, уже поняли да поэтому я еще раз демонстрирую этот фокус мне конечно будет сегодня труднее его показывать потому что э, вы уже знаете секрет уже будете смотреть за моими движениями за моими карманами а моя задача конечно уже направить ваше внимание совсем в другую сторону, чтобы в этот момент подменить э, веревочки и сманипулировать. Вот этом вот, и будет э, манипуляция, как, как, вы, как вы говорите, сознанием. Так, смотрите внимательно. У нас три одинаковые веревочки. Я три одинаковые веревочки раскладываю, вот таким вот образом, да? Угу. И, конечно, их отдаю в руки. Держите. Держите вот так, да? Вот так, тримаю, в руки, да. Хорошо. Я отхожу на некоторое расстояние, чтобы э, ну никаких не было подозрений, что я буду касаться ваших веревочек. Итак, я э, вам демонстрирую еще три веревочки. Вот внимательно, э, внимательно э, смотрите. Э, смотрите. Итак, одна веревочка видно, да, длинненькая. Одна веревочка маленькая, да. <равц Mister> И одна веревочка К средняя, средняя. <равц Mister> Итак, хорошо, прекрасно. Вот все видно. Итак, длинная, коротенькая и средняя. Я беру одну веревочку, вторую веревочку и третью веревочку. Ну, обычно я прошу зрителя дунуть, понимаете? Это тоже отвлекающий маневр. Для того, чтобы он в этот момент дунул, не смотрел на мои руки, отвлекнулся, улыбался. Вот, ну, а вы внимательно смотрите, вы уже знаете секрет. Итак, начинаем демонстрацию. Ваша задача увидеть, как я быстро-быстро-быстро-быстро буду менять веревочки, да? Давай. Так, приготовились воздух наберите, пожалуйста. О, хорошо, наберите воздух. И теперь на счет три. Вы не забудете, да? На счет три. Так, внимание. И раз, два и три. Дуйте, пожалуйста. Итак, прекрасно. И мы, получается, у нас, видите, все три веревочки стали одинаковые. Итак, три веревочки стали одинаковой длины. Раз, два и три. А какие же веревочки у вас? Давайте посмотрим. Нет, держите, я буду сам вынимать. Держите. Итак, достаем по одной. Вот одна веревочка средняя. Раз. Другая веревочка, как вы видите, длинненькая, длинненькая. Ой. Два и одна веревочка коротенькая. Три. Как, дорогие друзья? Катя, фокус получился. Спасибо вам за те, що ви допомогли нам з маніпулювати вниманням не ні нашим з вами, але й наших Дякую. Не, вам. зрітелі. Це нереально круто, звичайно, да. брати участь у таких фокусах. Одна ж, все ж таки, пане Ігорю, я знаю, що головне правило фокусника не розкривати секрети. І зараз ми нам той секрет все одно не видали, як робиться цей фокус. Які ще можливо головні такі особливості? Фокусника, що не потрібно робити. Ну знає. Е... Такой основной принцип фокусника ⁇ это не говорить э, зрителю о том, что будет потом, mm -hmm. после фокуса, понимаете? Поэтому он совсем по-другому смотрит, уже знает э, результат и, конечно, смотрит не туда, куда хочется фокусник. Это первый, первое такое э, правило. Ну и второе правило ⁇ это никогда не демонстрировать фокусы э, еще раз, когда просят. А зрители бывают очень просят, еще раз, ну, пок там, покажи, да, покажи, круто. покажи. Можно тот же самый фокус показать, только метод исполнения сделать другой. И зрителю это будет неизвестно, ну, неизвестный секрет, если так его и демонстрировать. Это уже отработается, я так и понимаю, на практике, вот и все. Ну, конечно, <свеч> надо, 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 репетировать обязательно перед тем, как демонстрировать эти фокусы. Пане Игорю, когда мы говорили про вашего духовного наставника, конечно, э, у каждого фокусника есть свой первый фокус. Вы помните свой первый фокус, как вы его делали и еще он складывали? Ну, я вам так скажу, что первый фокус мы черпали из был такой журнал юный техник помните да и был такой журнал наука и жизнь uh -huh. и вот в этих журналах публиковались фокусы известного <coughs> советского иллюзиониста народного артиста ссср народного артиста армянской ссср рутюна амаяковича окопяна вот, ну вот и практически из этих книжечек я, и значит, начал показывать свои первые фокусы. А первый фокус был, я к сожалению его не, ну, не подготовил, чтобы ваш вопрос такой для меня был неожиданный. Вот, ну на свой платочек спичку в каемочку на своего платочка вставлялась спичка, вот, угу. ну платочек демонстрировался, бралась спичка, ложилась в платочек, закрывалась и давалась кому-нибудь его ломать а при этом подсовывали ту спичку, которая была в платочке зашита. под uh -huh. вот Подскажите мне, как она называется вот этот... Потайный такие был кармане? Бордюрчик такой, uh -huh. вот в платочке, да? Вот, когда ломали эту спичку, она там не оставалась, а платочек разворачивали, и там целая спичка бывала. Я в детстве показывал, все были, как у нас сейчас говорит, в шоке, да? <laughs> вот. но мне было приятно, что я удивил и порадовал своих друзей. Пане Ігорю, я пропоную знову ж таки показати нам фокус. Ви підготували їх сьогодні так, досить багато. Щось цікаве, прикольне, як то кажуть, зараз. Прикольно, да? так? Ну, хорошо. Э, кстати, У вас є, э, ну, допустимо, э, купюра. Що? У вас є? Купюра Купюра немає, є немає. листівочка ваша. Листівочка. Є листівочка. Давайте тогда, я так дивіться. Вот я приготовил простую вот такую бумажечку, да? Uh -huh. Сх Схожую на гроши. Да, ну, обычно я, я беру или же э, купюру у зрителя, или бумажечку. Вот так. Uh -huh. Сворачиваю вот такой вот кулечек, да? И вот такие нужно сделать движения, и с кулечек поднимается маленький-маленький-маленький такой вот платочек. Проверьте, пожалуйста. Проверьте платочек, uh -huh. ну а я показываю, что у меня в кулечке, как говорится, ничего-ничего нету, да? Можно вас, Катя... Итак, смотрите внимательно. Ну, а теперь смотрите за моими руками. Я, значит, показываю э, листочек, да, uh -huh. кулечек такой сворачиваю и кладу сюда платочек. Катя, скажите, пожалуйста, где сейчас э, находится платочек? Ну, как где? Ну, находится в, в беленькой бумажке. Точно? Так. Ну, а давайте с вами поспорим. Ну, с мужчинами я спорю на бутылку армянского коньячка, вот, с женщинами на духи. Ну, я, так как... как у нас рынковая программа, на, на вранешнюю каву. На вранешнюю каву, хорошо. На утреннюю каву, что здесь его уже нету. Спорим или нет? Ну, ну, я никогда не спорю, кстати, а просто показываю фокусы. Хотя бы уже было поспорить. Видите, угу. поточек здесь же есть, да? Вот мы уже покажем нашим угу. телезрителям, что... Э Звучайно, венге. Да, что, что поточек есть. Итак, внимательно спите сюда. Итак, здесь поточек есть, даже можно меня за руки держать. Держите, держите. Ось, да да Да, угу. да, да. Поточек есть, здесь нету, здесь есть. А теперь хотя бы пошел дуть, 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 дуть. Нет, здесь тоже ничего нету, видите, ничего нету. Ничего нету. Ну, а вы скажете, а где же, а где же он делался? Я говорю, ну как же где? Ну как же где? Вот в поточке он же есть, смотрите, вот видите, вот обыкновенный, обыкновенный вот такой вот поточек. Ну, а вы скажете, хорошо, вы прячете за вот этой бумажкой, да? Хорошо, я вам покажу без без бумажки. Здесь меня нет ничего. Так же, да? Вот нет ничего. Я беру. Платочек закладываю вот сюда, Итак, внимательно смотрите. Так, платочек здесь, да? Угу. Ну Я обычно еще показываю, что действительно он здесь, ему уж деваться вот нету никуда, да? И, а теперь я как всегда обычно прошу дунуть, да? Пожалуйста, вот так дуйте, дуйте. Здесь тоже ничего нету, здесь тоже ничего нету. Well, <г glued> ну, а вы спросите, а где же он делся? да? А где же он делся? Подождите. А где же он делся? Вот же вот. Доставайте, катя. Доставайте, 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 доставайте. Ой, а жо, ага, от правильно. І так, Катючка, он ніловіми образом оказалися у вас. Дякую. Я думаю, що по ту сторону екрану у нас точно звучать облески. Пане Ігорю, ось одразу помітно, що ваші такі покази, покази, фокуси, вони проходять завжди із посмішкою, завжди проходить весело з гарним настроєм. От коли настрою немає, фокуси вдаються чи... Не завжди. Знаете, скажу вам откровенно, я э, бывает, что вот меня приглашают выступить и не, нету желания, ну, нету желания, нету настроения, нету такого, знаете, вот драйва. Это бывает не так часто, но бывает. И что удивительное, еду я на, э, в гости на выступление, э, приезжаю, только переоделся, только разложил реквизит, э, все плохое настроение уходит, улыбка, радость и такой, знаете. Желання удивлять, радувати тих э, людей, які сморять. Тому зразу всі от э, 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 такі погані думки проходять. Знайомлючись із вашою такою творчістю, фокусника, э, переглядаючи відео на одному із них, я бачила маленьку помічницю, таку да, чарівну, да, ніжну да, дівчинку. Да, да. Зараз ось ми бачимо відео э, на нашому екрані. Я прошу запустити наших режисерів. Його ось ви показуєте фокус. Ось вона. Чарівна леді. Розкажіть нам, будь ласка, познайомте нас з вашою асистенткою, з вашою помічницею, пане Ігоре. Давайте прокоментуємо. Ну, це э, моя, моя доченька. Вот, я вже її. Э, ви, ви готуєте таку династію. Веду, так. Ввожу її в мір фокусів, і ілюзії. І вже ми місяць з нею виступаємо. Є раніше, так сказати. Вона не очень э, уверенно себя чувствовала. Сейчас она на сцені хорошо чути уверена, і ми з нікоти отдельный номер для именно для нього. Ну да, саме їй ви передаєте свою мудрість да, цих фокусів. Да, як да. вже говорилося, як, як то було раніше. Да. Е, ось якщо говорити про атрибути для фокусів, ви їх десь закуповуєте чи все ж таки готуєте самі? Ну, я, чи скажу, я, замовляти? я скажу так, що раніше, звісно, я мастерив, заказував, робив сам. Вот это было еще, так скажем, при Советском Союзе, как говорится, у нас не было таких магазинов, где бы можно было купить. За рубежом были, в Америке были, в Германии не были, в Советском Союзе не было. Ну, а уже когда Украина Стало независимой то у нас появились и магазины иллюзионного э, такого реквизита, да, реквизита такие же магазины есть в москве и вот приходится когда есть необходимость я заказываю некоторые фокусы и в москве и в киеве вот и таким образом ну, свой репертуар Збільшувати. Становиться у кожного фокусника, пане Ігорі, є і така настільна книга, так? якщо навіть почитати і подивитися там у магії, навіть і сказок, так? у всіх була якась така книга заклинань чарівних. У вас є така книга фокусів, де ви черпаєте своє натхнення? Ну, знаєте що, Звісно, раніше у нас, коли вот я починала займатися фокусами, я вже вам говорив, що журнал наука і життя. Ну и такие первые книжечки я вот покажу. Это вот, допустим, 50 занимательных фокусов Арутюна Акопиана, а также вот мире чудес» Арутюна Акопиана. Это еще 70-е, 80-е годы выпуска эти книги. Вот, кстати, Арутюна Акопиан мне эту книжечку подарил. Вот написал, видите, как угу. вот, уважаемому Игору знак приятного знакомства. Это когда было 17 февраля 1985 года Вот, мы с ним встречались поддерживали еще в то время такие хорошие отношения вот он мне подарил книги у меня вообще большая библиотека дома этих книг вот я некоторые из них тоже здесь принес но э, я скажу так что сейчас для тех кто особенно детей которые желая заняться фокусами конечно э, есть больше возможностей во-первых заходите в интернет набирайте фокусы угу. и там многообразные демонстрации секреты изготовления этих фокусов. Поэтому желающие ну, могут ими с удовольствием заняться. Каждый желающий может стать Дэвидом Коппертфилдом. Нет, я бы не сказал так, потому что такие фокусники, как Дэвид Коппертфилд, как Гарри Гудини, это уже, надо сказать, ну, экстра класса фокусники. Это фокусники ну, очень такие знаменитые во всем мире. Достичь их уровня, наверное, очень тяжело, конечно. Но у тех то 10 пальцев, желание, улыбка на лице. Конечно, могу стать фокусником при ежедневной кропотливой работе, тренировке и тогда все получится, конечно. Пане Игорю, насколько мне wiadomo, у житті вам допомагало ваше вміння от показувати фокуси. Розкажіть, як це відбувалося. Це якась природна я... ситуація? Да, конечно, я Так, конечно, фокусом мені допомагали і в військовій службі. Я підпоковник в запасі. Вот активный участник самодеятельности, выступал в том числе, уже будучи в армии, выступал и в цирке на цветном бульваре. Кстати, я вам там предложил показать мои визитки, мои вот такие разные буклетики, где <связывая> я в том числе и выступал значит, в цирке на цветном бульваре. Даже мне подписал программу <связывая> выступления в цирке. И э, в то время был Юрий Никулин. Вот, вот, Диснейся это казываться, что да, да. вот. Ну э, будучи активным участником, э, активным участником самодеятельности, конечно, э, находил положение и со стороны своих подчиненных, я выполнял обязанность обязанностей был замполитом подразделения, потом уже заместителем командира по воспитательной работе. Угу. И, конечно, фокусы помогали мне найти контакт с подчиненными, с солдатами, особенно особенно в те нелегкие периоды, когда были тактические учения, когда необходимо было выполнять боевые задачи в тяжелых условиях. То вот такая вот разрядка напряженности, вот она давала возможность и солдатам, личному составу отдохнуть и потом уже э, собраться с такими интересными мыслями. Вот. Ну, кстати, фокусы помогали не только в моей деятельности на службе, но и в таких интересных, курьезных ситуациях. Давайте мы хоть одну хочем почути, есть <паспорядок> ну Я вам расскажу <паспорядок> такую интересную ситуацию. Я тогда был старшим лейтенантом, помню, и вот был на курсах повышения квалификации в городе Киеве. И как раз в это время у меня... Мои Старшей дочери было день рождения. День рождения было, и ребята мне, значит, предложили отметить в ресторане. Ну, я согласился. У нас было четыре человека, и мы, значит, пошли в ресторан. Как сейчас помню охотник на левом береге Днепра. Мы сели, заказали столик. Полный столик был, значит, заказанный как нас говорят, ломился, да, угу. и мы сидим, закусываем, пьем, разговариваем. И тут за соседний столик садятся два мужчины, заказывают два салатика и две рюмочки водочки и начинают играть в карты. Вот. Ну, при этом на наш столик смотрят и предлагают нам значит, сырать с ними в карты. Я, конечно, значит, не участвую, потому что я знаю, кто какие-то личности, какие-то манипуляторы и шулеры, которые и что они могут сделать. Но ну, мой, Вы сразу выруховали этих людей. Да, мой товарищ Саша, любитель картежник, сразу встает уже, подвыпишь немножко, подходит к ним, садится и начинает играть. Ну, конечно, они его вдвоем сразу же обыграли. Но тут деваться некуда, я к ним подошел. Я, конечно, эти манипуляции знаю, и шулерские приемы тоже знаю. Пришлось мне съесть, эти деньги отыграть. И потом начать показывать уже фокусы. Ну, фокусы были связаны с такими э, разными фокусами, но в том числе и с э, изъятием предметов. Так, я у них достал кошелек, достал ключи. Какие-то были документы, они этого не, не заметили. Собралась такая уже публика, с, с, с разных столиков подошли. Здесь же официанты стоят, смотрят. То есть, ну, такое представление. В течение, по-моему, минут 15-20 я вот так вот выступал. Вот они уже так в, в удивлении. А потом я говорю, что... Ну, а сейчас я говорю, что последний фокус. Ну, я беру, значит, вот... Я вам сейчас покажу. Такую полосочку, ниточку, поджигаю ее, да, вот она. И у меня появляется вот такой вот платочек, да. Потом я беру вот один платочек, видите, появляется второй платочек, так. Ну и подбрасываю, они развязываются. И я прошу у них связать эти платочки. Катя, я вот вас попрошу тоже Давай, это эти два платочка связать, пожалуйста. На воздух? Да, обычный узел, угу. обычный узел. Вот они тоже так связывают эти поточки. Спасибо. Эти поточки и вот они связывают. И значит я э, прошу доставить руки вместе. Вот мы сейчас вот так вот я посильнее их затяну. Угу. Э, пожалуйста, руки вместе, поставьте, да? Вот так вот вместе, вместе, вот вместе, угу. да, да. И мы берем эти два поточка, вот так вот зажимаем между. Ручками, uh -huh. а? хорошо, прекрасно. Ну и я тогда говорю так, что э, давайте с вами договоримся. Вы завязывали поточек? Завязывала. Завязываю. Держите его. Тримаю. Хорошо, прекрасно. Итак, э, если я скажу раз, два, три, вы подбрасываете поточки, ловите. Если они развязываются, то вы оплачиваете наш столик, а мы оплачиваем ваш. Ну, товарищ так схватил, держит э, на лице недоумения, но зрители которые уже собрались стоят и уже начинают считать он даже не изобразил соглашаться не соглашаться все считая дружно раз два три подбрасывайте ловите ну и я после этого говорю а теперь вы говорю официанту теперь вы оплачиваете мы оплачиваем столик наших мужчин а вы оплачиваете мужчина наш столик І под общий хохот, аплодисменти, от таким от образом ми і розстались. Пане Ігорю, дякую, що завітали сьогодні до нашої студії і допомогли нам поринути у світ краси, у світ такої ілюзії, фантазії та чарівності. Дякую вам. Отак, от, так, от. залишайтесь разом з нами, разом з каналом Житомир.